Друзья, приветствую вас на канале Ниндзя Капитал. Это дневной обзор. Давайте рассмотрим текущую ситуацию, как разворачиваются события, куда движется доллар, нефть, золото, серебро и российские, и не только российские акции. Давайте начнем, наверное, с нефти. Итак, друзья, S&P 500 дневной таймфрейм, SFD на фьючерс. Сегодня идет попытка продолжения отлива, который начался вчера. Но пока что 4500 не взято. Соответственно, вот эти колебания, попытки консолидироваться и отскочить, они будут продолжаться при условии того, что 4490, 4500, вот этот уровень, он устоит. Если здесь возникает пробой, есть следующая волшебная цель, это 4450, которая вполне может исправить ситуацию. Тут у нас есть определенный цикл движения с хорошими просадками. Ну и, соответственно, вот это все движение, оно где-то до 18 сентября должно дотерпеть. Так, друзья, далее нефть Brent, часовой таймфрейм. Но здесь в боковике идет движение, и на текущий момент пока что сохраняется возможность того, что в ближайшее время будет тестирование, возможно, пробой 73,5. И в случае пробоя есть здесь цель движения коротенькая. Она находится, если переходить на часовой таймфрейм, сделочки в районе 75, 74,9, 75. Соответственно, на текущий момент, если происходит пробитие 72,6, 72,7, вот здесь, если сейчас будет закрепление, то это ведет к тому, что развивается дальнейший цикл движения, который направлен на 75. Если мы сегодня вот этот уровень не берем, то здесь весьма вероятно сформируется откат, у которого цель движения будет тестирование 71,15, вот этой нижней границы. Пока что здесь все достаточно оптимистично складывается, и поэтому если в ближайшие 1-3 часа здесь возникает пробой, то развивается вот это движение. Если пробоя не будет до вечера, то, соответственно, отсюда идет откат и тестирование 71,15. Так, друзья, далее вопрос был по золоту. Золото, давайте российский фьючерс возьмем, текущий контракт, сентябрьский. Здесь у нас сейчас идет попытка пробития 1800 и закрепления выше 1800. На это есть все основания. Как только возникает закрепление выше 1800, отсюда развивается импульс движения, у которого цель находится на 1814. Вот сюда. Если оно долго будет консолидироваться в этом диапазоне, то тогда весьма вероятно мы получим пробитие 1792 и, соответственно, движение в идеале, которое может вылиться на 1750 при пробое нижнего уровня. Больше факторов сейчас указывает на то, что вот эта консолидация, которая возникла после пробития 1800, она приведет на этой неделе на 1814. Соответственно, ждем сегодня-завтра, что будет пробой 1800. Есть промежуточный уровень, который сильный, 1807, но здесь, я думаю, на данном этапе по факту закрепления 1800 пойдет движение именно на 1814. Дальше посмотрим, возможно, пойдет и выше. Так, друзья, далее серебро. Давайте возьмем текущий контракт с Комекса, дневной таймфрейм. По серебру достаточно отличная ситуация. У серебра есть сильный уровень, который 23 885, или 23 85. Соответственно, если этот уровень не пробивается, все вот эти откаты, их выкупают, и серебро ведут наверх. У серебра ближайшая цель находится в районе 25,6. Я думаю, на этой неделе достаточно высока вероятность того, что эта цель будет отработана. Единственный нюанс какой? 23,85, 23,885. Если вот этот уровень будет пробит, то тогда рост по серебру либо отложится, либо сойдет на нет. Пока что оснований для того, чтобы рост этот отменился, их нету. Больше факторов свидетельствуют о том, что по серебру движение наверх будет продолжаться. Так, друзья, далее давайте посмотрим российские акции. Вот вопрос был по Северстали. Смотрите, Северсталь по факту вот этого гэпа, она перешла на новый энергетический уровень, который ограничен нижней поддержкой. Это, соответственно, у нас
поддержка, нижний уровень находится в диапазоне 1610-1630. Вот здесь вот. Соответственно, вот этот диапазон, если он удерживается, если здесь не возникает в ближайшее время пробоя, пока ситуация не до конца ясная. Но, скорее всего, действительно здесь пробоя не будет. Если не возникнет никаких коллапсов мирового масштаба, то должна она отсюда спокойно пойти наверх, пробить 1700 и сходить, для начала вот сюда, в район 1810. Вот. Опять же, здесь вопрос удержания вот этого диапазона. Если он не будет удержан, то, соответственно, Северсталь уходит на 1500. И критерий – это пробитие 1620, 1600, даже 1630, 1600. Вот такой вот здесь достаточно большой барьерчик получается. На текущий момент, я думаю, все-таки больше факторов, что она здесь выстоится и уйдет на 1800. Так, друзья, далее Мечел, дневной таймфрейм. Ну, смотрите, у Мечела, конечно, целей высоко достаточно много находится, но в текущей ситуации, с моей точки зрения, лучше его пока не трогать, потому что одна часть вот этого движения очень моторного, очень сильного, она себя завершила. Раздача здесь произошла. Может ли быть дальнейший вынос и рост? Да, может. Но по-хорошему он для начала должен куда-то вот сюда скорректироваться, может быть даже вот сюда. И после этого уже если мировые площадки не развернутся, если сталь будет в цене хотя бы на текущих уровнях и уголь, то мы отсюда увидим новую фазу движения, пробитие вот этого уровня и отработка у него уровень в районе 200. Вот. Он в принципе и отсюда может скакануть, но уже здесь видно движение выдохлось, и оно достаточно вялое и непонятное. Вот. Поэтому я думаю, на текущий момент, если его где-то здесь в спекулятивных целях покупали, я во всяком случае позицию закрыл бы. Вот. Ну и, соответственно, дождался бы, когда будет коррекционный откат, и тогда, скорее всего, подумал бы, наверное, вот отсюда или пониже я бы его рассмотрел для покупки с целью дальнейшего движения наверх. Опять же, ситуация такова, она метастабильная, и поэтому, в принципе, его и отсюда могут дернуть и потащить сначала на 200, потом и выше. Но с моей точки зрения, уже покупка здесь, она весьма и весьма рискована. По крайней мере, как спекулятивная. Если рассматривать там на 5-10 лет, то он будет, я думаю, дороже, и причем, скорее всего, даже значительно дороже. Но сейчас вот этот выхлоп произошел, и поэтому нужно несколько перевести дух. Так, друзья, далее Сбербанк. Ну, смотрите, 327,5 он несколько пробивал. Но его сразу сегодня же откупили. Вчера вот по факту такого закрытия он должен был пойти ниже и сходить в район 319, возможно, даже на 307,5. Однако сегодня его выкупили. Это позитивный момент. Это говорит о том, что весьма вероятно на этой неделе он будет находиться все-таки вот в этой консолидации 331, 325. Так, ну и вот здесь, если часовой таймфрейм брать, то по Сбербанку отсюда пошел импульс движения, у которого цель сходить на 335, вот сюда вот. То есть ему еще нужно пройти где-то 7 рублей, и, соответственно, вот здесь весьма вероятно будет проторговочка и, возможно, отбой и, соответственно, тестирование 325. По логике вещей, то, что он так вот несколько раз просел, указывает на высокую вероятность того, что должно было быть движение на 307,5. Но сегодня его начали активно выкупать. И поэтому, если сегодня, да даже если сегодня движение на 335 не пойдет, но закрытие будет выше 327, это будет говорить о том, что весьма вероятно на этой неделе его затолкают и вот сюда, к этому значению. Так, друзья, далее Газпром. Но здесь ситуация по Газпрому более или менее понятная. Движение идет на 356-360. Соответственно, вот этот отлив, который возник локально, здесь диапазон, который ограничен движением на 320. Соответственно, если 3020 не пробивается, то это всего лишь хороший коррекционный откат. И, соответственно, отсюда будут его хватать и вести в район 332 и потом выше. Если все-таки 320 пробивается, будет такой откат,
то, соответственно, есть более глобальная цель, более глобальная поддержка – это 300. Вот пока не пробито 300, игра не закончена. Я думаю, пока 300 по нему держат, его по-любому будут выкупать и тянуть за уши наверх. Слишком долго он находился внизу, и с учетом того, что будет происходить в ближайшее время с газом, даже если сейчас будет просадка цен на газ, все равно как бы зеленый вектор возьмет свое, и спрос на газовые активы будет, ну если не сильно расти, то по крайней мере на достаточно высоком уровне поддерживаться. Итак, друзья, 320, если сегодня не пробиваем, то цель движения – это пробитие вот этого значения 332 и уход отсюда уже на 356. Так, друзья, далее ВТБ. Ну, смотрите, с ВТБ ситуация тоже достаточно позитивная, потому что 5,5 копеек он пока еще уверенно не покрыл. Вот, соответственно, здесь вот у него есть уровень, это 5,25. Если этот уровень не пробивается, то его отсюда будут пытаться тащить наверх, отработать 5,5 и далее увести еще и повыше. Так, друзья, дальше вопрос был по Гуглу. Берем Google, который класс А, их там есть два, класс А и класс Б. Они немножко отличаются по цене. Класс А чуть дороже, хотя, по идее, первый класс он должен чуть дешевле, он должен быть подороже. Класс Б чуть подороже. Ну, ладно, бог с ним, пусть будет так. Там, по-моему, просто разные выпуски, или как это, немножко они отличаются. Так, ну смотрите, на самом деле у Гугла здесь тоже ситуация на отскок. Цель движения 2916. Вот. При этом, соответственно, у него есть поддержка, которая находится 2843-2840. Соответственно, эта поддержка, если она не пробивается, то здесь уже пошел набор позиций с целью того, чтобы сходить, потыркать вот этот максимум и по возможности его пробить. Ну да, Google очень дорог, очень сильно разогнан, как и весь хай-тек. И масса всевозможных антимонопольных разбирательств нависает над компанией. Но, с другой стороны, надо понимать, что Google – это операционная система, это крупнейший поисковик, и это фактически вся современная структура интернета. Поэтому, я думаю, так или иначе, эту компанию ее будут либо удерживать на достигнутых высотах, либо толкать куда-то наверх. По крайней мере, сейчас с большей степенью вероятности то, что приходит на ум, это либо движение наверх, тестирование верхней границы, либо консолидация. Ну, пробой возможен, но с моей точки зрения здесь все-таки вероятность всего меньше, чем движение в диапазоне или же движение наверх. Так, друзья, далее ГМК, Норильский никель. Здесь ситуация достаточно позитивная. Несмотря на то, что сегодня было такое открытие, он сейчас все-таки пытается консолидироваться, и, соответственно, у него цель движения в ближайшее время 25 500, если ориентироваться на дневной таймфрейм. Опять же, вот весь этот цикл, который отсюда пошел, с самого низа, с 23 800, 23 600, вот где-то отсюда, соответственно, 24. В 24 здесь у него некий уровень, который, если не будет пробит, его все равно будут здесь докупать и пытаться отвести на 25 500. Так, друзья, далее вопрос был по AMD. Дневной таймфрейм. Ну да, у AMD ситуация, по крайней мере, на текущий момент не столь позитивна, как у Google, с моей точки зрения. И, соответственно, здесь вот у него есть определенная наметка пробить вот этот уровень, который, судя по дневочкам, 107,5, 107. Ну и в случае пробоя, соответственно, следующий цикл движения находится в районе 101. Так, друзья, если переходить на часовик, по часовику в конце, вот здесь вот, окончание графика, сейчас идет попытка разворота, но здесь пока эта попытка разворота, она достаточно вяло проистекает, и поэтому на самом деле, если сегодня будет пробой уровня 107,5, то мы очень быстро можем увидеть, как она начнет двигаться на 101,5. Разворотная формация здесь есть, но однако по структуре движения в этой разворотной формации я не наблюдаю достаточной силы, которая повела бы его в район 112,5.
Скажем так, если сегодня он будет в этом диапазоне торговаться, он его удержит, и тем более, если он пробьет 109,4, тогда действительно весьма вероятно, что структура движения поменялась, и он пойдет вот сюда куда-то наверх. Если вот этого не произойдет, или он сейчас пробивает 107,5, то тогда весьма вероятно его будут высаживать. Ну, с моей точки зрения, вот эта акция, она смотрится несколько неопределенно, но здесь больше факторов указывает на то, что ее либо будут гнать вниз сейчас, ну, немножко вниз на 101,5, либо держать вот в этом диапазоне, консолидировать. Так, друзья, далее Акрон. Не люблю эту бумагу, поскольку она очень специфическая. Ну, по той же причине, что и Распадскую. Хотя немножко разные активы они производят. Но смотрите, здесь на самом деле сейчас на 4-часовом графике весьма вероятно будет отскок с целью движения на 7000. Отскок этот не происходит, если возникает движение вниз с пробоем 6250. Если такое происходит, отскока не будет. Но пока на текущий момент определенная вероятность отскока на 7000 есть. Есть фундаментальная причина. То, что ураган, который в Соединенных Штатах происходит, он несколько навредил компаниям американским, которые производят азотистые удобрения. Соответственно, для Акрона это может второе дыхание для того, чтобы он пошел наверх. Но, опять же, с учетом специфики этой бумаги, я бы в нее залезать не стал. Так, друзья, ну, в общем-то, все ключевые активы, по которым были вопросы. Спасибо за внимание, успешных торгов.